дорогие леди! У меня сегодня для вас невероятно потрясающий сюрприз. Мужчина, праздник, мужчина, мужчина счастье. Но вот за этим стоит какая-то невероятная глубина. Дима, доброе утро. Доброе утро, Дмитрий Женечка. Калиденко у нас в гостях. Спасибо за приглашение, прекрасно выглядишь, в тренде, телесный цвет, красавица. Но это я для тебя старалась, я Молода, знала. Молода, свежа, обаятельная. И без расскажи ботекса. свой секрет. Без ботокса. без да. Свой секрет расскажи. Никакого секрета. Вот смотреть на тебя каждый раз по телевизору и радоваться Спасибо. жизни за тебя, за твою жизнь. Скажи, пожалуйста, твое утро, оно радостное? Оно или такое, как у всех артистов, тяжелое, после гастрольное? Скажу честно, что радостная. А что ты радуешься? А потому что я встаю в 8 утра и светит солнце. Я сразу открываю шторы, жалюзи и говорю, Фанни, мой императорский пекинес, посмотри, какая прекрасная погода. Я не курю уже 3 месяца. Поэтому в квартире нет запаха курева, нет вредных привычек, а есть вот такой заряд солнца и заряд позитива на целый день, потому что я нужен людям, а для артиста, согласись, это самое важное. Даже просыпаться в 8 утра, потому что реально хочется спать. Спать, но ты нужен. У тебя все распланировано. Кроме того, что ты знаешь, ты нужен людям. Кому еще ты нужен в этом мире и кто нужен тебе? Вот кто эти люди? Я очень нужен э, своему сыну. Я очень нужен императорскому пекинесу, потому что он чешется. Постоянно чешется. Мне надо его лечить. Я уже лечу 4 месяца. А он старенький? Нет, он молоденький, но что-то что он чешется, что-то непонятно. Это к деньгам, Дима, какая лапа чешется? Если... Правая лапа у него чешется. Правая? И левая. Нет, он левая, чешется. это к деньгам. Я очень нужен ему, потому что я его лечу, я его вожу в клинику сейчас. Я нужен, я думаю, людям, потому что многие смотрят, болеют, многим я нравлюсь, многим не нравлюсь. Как ты относишься к тому, что вот я видела твое выступление на сцене? Да. Я, я стояла за кулисами, я с тобой наблюдала, мне было очень интересно Когда смотреть. Это было? Это не важно. Это было. Я знаю, да, это было. Главное, что это было. было. И я восхищаюсь тобой, потому что вот удивительная штука. Вот по поводу нравишься и не нравишься. Ты с теми людьми, которым ты явно вот вот, вот стоит вот на тебя смотрит, ну реально человек, я бы выразилась, если бы была другая программа, ну нехороший человек и смотрит на тебя очень скептически. Ты относишься с огромным добром и позитивом. Да. А, это артистическая маска или чисто человеческая какое то добро и позитив? Нет, человеческая. Вообще? Я хочу, чтобы он после концерта, потому что я, я вижу этих людей, которым я не нравлюсь. Их ровно один человек может быть да? из тысячи человек. Ну он его яркий. Вижу, я его вижу, и мне бы хотелось, чтобы через час, через 40 минут через два часа он изменил мнение о Калиденко. и сказал, слушай, а он вот такой, оказывается. Да. Я даже работаю больше на него. Потому что я энергию я чувствую, что я ему вообще не нравлюсь. Да. А что ты пришел? Он пришел, потому что его девушка привела. Да, но я тебе скажу, что когда, э, вот после того, как я, ну, было такое, что вот я выходила после тебя, на самом деле не просто после тебя выходить на сцену. Я это испытала на своей шкуре, да, вот такой артистической. Одно дело, я видела, ты вышел, ты просто публику завоевал, она тебя полюбила. Потом я выхожу после тебя, и действительно, я чувствую, что мне нужно начинать сначала. Потому что ты необычный, ты работаешь в стиле, насколько я понимаю, это правильно, если вдруг неправильно, да. исправь Бурлеск? Не знаю, Женечка. Ты знаешь, я думаю, что я работаю в стиле Калиденко. Что такое бурлеск, я даже не знаю. Конечно, я знаю, что такое бурлеск. Я знаю, что такое гротеск. Но я думаю, что каждый ну, артист работает в своем, в своем жанре. Филипп Киркоров – это шоу, да? Борис Моисеев – это тоже шоу. А сегодня есть артисты, как Макс Барских, это другой артист, Женя, э, Женечка, ты третий артист, я четвертый артист. Мне кажется, вот в этом и фишка каждого артиста, что он разный, что он своеобразный, что он индивидуальный, харизматичный, но нет предела совершенства, ты меня сильно не хвали. Когда я тебя увидела ведущим, я подумала, елки палки ну зачем танцору и хореографу идти ведущий? Я потом увидела, что такие получается. Да. Потом ты запел. Да. И мне это они... интересно, мне это все интересно Сима, делать очень. Тима, помимо того, что тебе это интересно, ты талантливый человек. Спасибо. Ты знаешь, я просто, я, наверное, очень многие сейчас подумают, да что же она так ему много хорошего говорит, но так как я увидела тебя в одном тоже, сейчас вот идет этот проект по телевизору, и вижу, как ты себя проявляешь, как талантливая, много... просто настолько как-то... А, многогранная личность а, Иосиф Кобзон Казалось бы, человека Но ну, невозможно его повторить да. Не тембрально, потому что уникальный тембр а, Не его поведение У тебя получилось тебя это получается. Ты сделал величину. На первом шоу, ты легенду, да. И стал его фанатом, мало того. Ты я фанат? же с ним лично познакомился. Он мне пожал. Я ему пожал руку, я ему подарил цветы. Это было в его юбилейном концерте в ДК Украина. Я подошел и попросил благословения. Разрешите мне вас спродировать и побыть вами на три минуты. А он сказал: А кто ты? Я говорю, я Дима Клиденко. Ты артист, я говорю, да. да. Что ты хочешь? Я говорю, я хочу быть вами, вас спродировать. Будь. Можно. Хочешь пой. хочешь быть артистом будь. Меня Просто получается... после этого, ты знаешь, я тебе скажу, ну всегда ты мне нравился, вот даже твои вот это косолапые твои ноги, вот это я все вот так, это Женька, я все в тебе люблю. Но Но я тебе хочу... говоришь. Просто действительно, я очень люблю талантливых людей, я люблю, когда человек занимается своим делом. Человек может быть не потрясающий там сверхпевцом, но он должен быть артистом, если уж он называется таковым. И я тебя за это люблю и уважаю. Просто хочу, чтобы знали об этом зрители. Вот, а теперь я хочу понять, что стоит за твоей вот такой, скажем так, Легкость на сцене, в кадре, на самом деле твоя жизнь, она очень глубокая. Глубока настолько, да, и она что... не такая легкая. Да, она невероятная. Это масса испытаний, вот которые я... я прохожу с чувством, с достоинством. С Невероятно. Но жизнь не такая легкая штука, как все представляют, что артисты ⁇ это такие, как бабочка, как мотылек. Тут попела, тут потанцевала, и у нее все прекрасно. Нет, наоборот, мне кажется, в нашей жизни у каждого артиста есть свои трудности, есть свои проблемы, есть свои преграды. Гениям, ведь сложно жить. Да, ну смотри, вот твоя история с Ирой Белок. Да а, насколько тебе действительно уже на сегодняшний день легко было в ее образе. Ты целовал эту женщину? Да, да. Ту женщину, которую, возможно, целовал э, целую ночь, э, с которой как раз было очень приятно целоваться. Вот, вот это тоже ведь тяжело, это тоже большое испытание. Но, э, я понимаю, что сцена помогает как-то саккумулироваться, но тем не менее, ты же мужчина, ты живой человек. Как ты это пережил? Во-первых, мы сейчас прекрасно с ней дружим, с Ириной Билык. Мы друзья, мы товарищи, мы поддерживаем друг друга, мы отсылаем ММСки, СМСки, она мне звонит, я и звоню. Меня удивляет э, Дима Калиденко. Вот Меня лично удивляет Дима Калиденко, как он мог злиться и рассказывать всей Украине, э, и разрывать так гадко гидосно, показывать какое-то свое грязное белье и обижать женщину этим. И как он может так изменить отношение к этой женщине и попросить прощения и подарить ей миллион подарков и стоять на коленях с цветами, и, чтобы она его простила. И она его простила, и он ее простил. Как, как, я, как где я нашел силы простить женщину? Так круто простить женщину. Ну, наверное, потому что, во-первых, она достойна этого. Конечно. И ты, ты все-таки лев по знаку. Ты рак и лев, да, немножко? Ой, у меня переход страшный. Ты, я очень ревнивый. Благородный э, знак зодиака. Я думаю, он тоже чуть-чуть Мне приятно. очень нравится, что вот мы сейчас дружим. И понятно, что мы друзья, и мы помогаем друг другу, не финансово. Да я поняла. Ну, то есть вы психологически друг друга можете поддержать даже. смс. Классное слово, родичи. Родичи. Вот что такое родственники? Люди любили друг друга. Родственные души. Мы вот. души. Это, это как по судьбе написано, что ты будешь с ней. А, а ты будешь с ним. Вот мне так кажется. И я уже упираюсь ногами и говорю: Ира, давай прекратим эти истории. Потому что все уже не дождутся, когда у нас будет свадьба с тобой. Она Бегади. не против. Так и сейчас и я в шоке. Она не против. Я же тебя пригласила для чего? Чтобы замуж за тебя выйти. А что ты сейчас сообщаешь? Так, слушай, слушаю. она говорит, давай пошли в ЗАГС. А я, нет, ну уже честно говорю, ну зачем идти второй раз в ЗАГС, уже неинтересно. Я отговариваю, не надо, я очень ревнивый. Ира, извини, я тоже увен. я его забираю, хватит уже вам жениться. Перезут... Раз такое дело, то конечно. Раз так все поворачивается, то конечно. Что же мы это? Скажи, а где, где ты вот, вот вот мастерство актера настолько великолепное у тебя? Где ты постигал эту школу великого мастерства актера? Боже, Женя, жизнь? ты знаешь, это так все сложно, сложно быть артистом. Вот я только Конечно, понял, сложно. как это сложно. Конечно, это не профессия шахтера, и я думаю, что самая сложная профессия это шахтер. Но на втором месте это профессия актера, особенно актрис. Говорят, все равно на первом месте. Как а как важно. вам сложно, женщина? Ой, А как нам сложно, да? Ну как, нам, нам не настолько сложно, потому что, допустим, к нам приходит Дима Калиденко, да. поднимает настроение а, утром, понимаешь, а что я дело? Же это, Как конфетти. там, где Калиденко, там Абсолют... всегда хорошее да. настроение. Кстати, вот по поводу вот смотри, когда ты где-либо находишься в какой какой-либо компании, тебя просят там Дима спойте, Дима порадуйте, Дима расскажите, я Дима, честно, Дима, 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 Дима. Я не люблю компании. Очень. Я знаю. Я мало хожу в компаниях. И если я где-то есть, то я там по работе. Или пою, или танцую, или слушаю, или. То есть тебе не приходилось переживать вот этих вот я нам, не, И я не душа компании, и я не общительный. Я люблю... Работать или я люблю дома закрыться и сидеть тихонько. Я даже для наших телезрителей... И сидеть тихонько. Да. Чтобы откро... меня никто не слышал и не видел. Открою секрет. Потому что я знаю и наблюдаю тебя, да. Я имею такую возможность наблюдать за тобой. Ты всегда перед интервью. Когда я приходила к тебе на интервью, ты молчишь. Я даже испугалась как-то. Думаю, молчи. Думаю, елки-палки, сейчас будет какое-то, наверное, интервью не самое лучшее ты э, прячешься в ракушку и потом Ой, из наверное нее вот этого уходит. что у меня переход я и рак вроде бы где-то и нет, в то же время не я нет. могу как дать и такое эй там э -хо -хо! ты аккумулируешь энергию как Филя в кофточка знаешь я тоже такое умею делать Можешь но сказать, но я, не и нет, Биллом, я не хочу нет я не хочу я могу и такое сделать правда я могу ну, что нужно сделать, чтобы ты вот так Чтобы вот меня сделал? разозлить? Да, вот что нужно? Э, можно, можно. Меня надо, мне надо, Одеть меня и... надо обижать. А, Одеть бежевое. Раз обидеть, второй раз обидеть, третий, четвертый, пятый. А на шестой раз, если этот человек мне будет опять обижать, он получит свое. А физически? Нет, не от меня. Его накажут. То есть... И не президент Украины, и не милиция. Я скажу большую тайну, Женя, а меня кто-то надо... защищает. Вот. Вышеси. Угу. Да, это правда. Ну не дай бог меня обидит. Я-то все переживу, а вот тот бедный человек, вот тот бедный человек, или жиночка, или тот мужчина, который меня обидит. Вот мне, вот его жалко очень. Вот он бедный человек. Кстати, по поводу друзей у тебя мало, много. Мало, один, два, три общался. Ну ты знаешь, это уже много. Вообще, если говорить о настоящих друзьях, то это на самом деле много. Один даже. Но там же много. мой сын на втором так, месте, мой так. сын. Да. А на первом кто? Если секрет, можешь. Не секрет. Брать. Я думал, что вот Олег администратор, мой друг, композитор. Мне кажется, потому что мы сутками, он всегда со мной. И он и звукорежиссер мой. И он всегда со мной на гастролях как администратор. И Мало того, вот он сидит, композитор. Чтобы вы знали мне кажется, что если я провожу с ним каждую Может, секунду. Ты скажешь его фамилию Олег Желтиков, конечно. Ага. Потом мне кажется, это мой сын Филипп Калиденко. Угу. Сейчас мне кажется, что Ира Билык на третьем месте уже. Мало того, на четвертом месте я ставлю Лену Калиденко. Лена Винярская, э, девочка, которая снимает мне все видео вот я на пальцах посчитаю чек 8 дима шарабурин тоже подожди остановись это много я хотела более глубокие вопросы хорошо ну погоди мы говорим сейчас о, о не о приятельских отношениях хороших добрых Нет, правда, друзья, о которые, дружеских таких но тебе лена линярская снимет бесплатно клип мне кажется, она мне сняла первый клип, который крутится на канале «У вас на М1». Тогда, друг, Олег Желтиков сняла, тебе бесплатно песню подарил? Она мне сняла, по-моему, клип «Где ты?» за 1000 долларов. правда? Я, я оплатил всего лишь камеры и свет. Это, это дружественный шаг. Согласна. Первый клип за 1000 долларов. У нас в Украине невозможно снять. А да, Лена мне сняла первый клип. Это ее была первая работа, потому что Лена знает, что я человек счастливый, я людям приношу счастье. Если со мной работать, будут мы высокие рейтинги. Поддержусь. Да, пожалуйста, будь счастлив. Вот мы сейчас поднимаем рейтинг. Ради... Я приношу счастье людям. Я и знаю. И многие об этом знают, и телевизиончики об этом знают. Все новые проекты только зовут Калиденко. Я не знаю, что будут высокие рейтинги. Я э, хочу у тебя вот что спросить. Такая немножко интимная сфера, конечно, затронется а по поводу поцелуев. Я могу целоваться, целую ночь. Вот я как раз и прочитала о тебе, что ты можешь целоваться. Что по мозоли были. Ну это как это? Ну это шутка, я, я врал. Ну, Женя, ну пожалуйста, я бывает, что и чуть-чуть при, и, и, и чуть -чуть Я кажется, у нас в Украине. А ну, я как уже можно целоваться и целую ночь? Нет, ты подумай, целоваться всю ночь можно? Я не знаю, я не Часа три можно. А всю ночь, это ж будут мозоли на губах. Но это нужно быть очень трудолюбивым и Но ну, Я целоваться очень люблю, честно. Да? Я считаю, что это, вот это, можно улететь на небо. Ну, кстати, судя по твоим губам, у тебя очень хорошие губы. Вот обратите внимание, дорогие леди, у него очень хорошие губы. Покажи. Ну, Нет, открой. У тебя хорошие губы, открой. Дело в том, что губа, если нижняя а слишком полная, это значит сластолюбивая. Если тонкая, верхняя... Я не люблю. Подожди, это послушай. Ем. Сластолюбивая. Это такое, ну, сильно... Целоваться люблю, да. Да, вот. А губка верхняя у тебя слегка вот такая пухленькая. У тебя очень хорошие, знаешь... Мне признаки... кажется, у меня ротик. Нет, у тебя признаки хорошего человека и вообще мужчины. Как ты относишься к наколотым губам, к наколотым к ботексу, грудям? К ботексу, к операциям э, пластическим. Готов ли ты в э, каком-то возрасте сделать э, операцию? Вот эту вот подтягивающую, вот эти все дела, вот это вот, когда вот так вот, ну все. Что ты смотришь на своего администратора? Боже, как ты угадала мою мечту? Хочется, no. правда. Вот мне бы хотелось поменять все: глазки, носи, ушки, губки. Я себе не нравлюсь. Боже, так это же комплексы. А ты понимаешь, у тебя лицо симпотное, очень. Но девочки и говорят, губочки, что. Я красивый. и носичек, и носичек, А я вот себе вот не сильно ты... нравлюсь. Я ну... бы хотел быть повыше, таким, знаешь. Ну, вы... тебе рост не сделают, понимаешь? Я, я что... даже купил себе гантели сейчас, видишь, да? Я куричу бросил, вижу, красиво, и мне да. нечего делать сейчас дома, если ну, я собой. Дим, ну ты мужчина, зачем тебе вот надо то, что ты сейчас перечислил? Ты знаешь, Правда. мужчина красив в любом возрасте. Ой, и, да ладно, и так я надо, тебе честно да, говорю, не надо, и я считаю, взять? что некрасивых женщин нету. Это все пластика, ерунда. Вот. Они себя делают просто каких-то кукол надувных, огромные губы накачаны. А? сиси не настоящие, которые не шевелятся. Мало того, мало того, они же потом кричат: не трогай меня, мне больно. Окей, я поняла. Спокойно. Видите, человек относится, но глоти, Тебе не, не надо, надо, да? <laughs> мне не надо. В каких случаях, в каких случаях, все-таки, ты вот считаешь, ну, у нас же женская программа, и нас могут смотреть, ну, разные девчонки. Вот, вот ты сидишь, красивый человек, а, и чем лучше человек, тем больше в нем комплексов. Я тоже имею много комплексов, я о них молчу, просто не буду рассказывать. А, много девчонок сейчас, и женщин смотрят нас и думают, о, надо мне там то поменять, это поменять. Кстати, Женя, я понял, знаешь, что мне недавно рассказала Лена Винярская, моя подружка, она Дима, лучшая маска, лучший крем под глазки, это не за 100 евро. Неизвестной а, фирмы что? Dior. А пришла и намазалась сметаной. Это раз. Волосы, оказывается, нужно промывать, она мне сказала, столовая ложка уксуса mm. и, и, и литр воды. Просто волосы промыл уксусом, уксусом да. и блестят волосы. Или лимонной кислотой. Дальше. Моя бабушка, я вспомнила, намазала на голову яйцо, желток, с медом. И это прекрасная маска. Я за натурель, честно тебе говорю. Вот честно. А себе ты такое делаешь? Нет. Нет, но буду. Я уже себе яйцо там отложил в холодильнике. Серьезно, я хочу попробовать маску из яйца. Я больше чем уверен, что ты хорошо готовишь. Супер, супер. Не серьезно, хорошо готовишь. Я супер готовлю. Я могу приготовить очень быстро. Очень яичницу. вкусно, не, не, не. Кстати, я, я готовлю, я себе отложу, я готовлю да? очень крутые салаты. Mm -hmm. Я готовлю прекрасно картошку жареную с луком, с мясом, курицу. Мой Филя съедает все и после вторую порцию. Мало того, я не умею готовить борщ, и я научился готовить борщ. Я приготовил такой борщ. Я даже кинул туда вот эти ребрышки копченые, продаются в супермаркете да, уже да, готовые. Они так, ну, разварились такие вкусные. Я даже кинул туда э, фасоль в борщ. Знаешь, как вкусно? Впервые у меня получился борщ. Я недавно приготовил и друзья покушали. Я вот о чем хочу спросить. Зверев со своим сыном ходит, да, достаточно часто, да. и э, он его вот, делает вот копия, вот минимы, знаешь, как вот в фильме, как фильме каком-то комедийном было минимы. А, вот ты своего сына часто с собой куда-то берешь и, и делаешь ли ты его под ты себя? Знаешь, я... Чего ты фишку себе такую не возьмешь? Смотри, сложный классный вопрос, потому что дети знаменитых родителей они очень скромные. Вот мой Филипп это первое место в хит-параде, второе место. Это После моей. Никита Пресняков. Да, я мать. посмотрел. Они очень, я не могу сказать, что закомплексованные Они очень стеснительные, воспитанные. Филя никогда в жизни не оденет яркую майку. Он одевает черное, коричневое, серое. Он хочет быть, как все. Он стесняется родителей. Филя, у тебя не такие плохие родители, папа и мама. Я мечтал бы, да. чтобы у меня были такие родители. А он говорит, папа, я понимаю, вас люблю, ценю, уважаю, но ему очень сложно, у него даже есть какие-то небольшие проблемки, mm -hmm. потому что он сын известных родителей, а он хочет а добиться чё, всего... Он сын популярных Самому. родителей. Он хочет добиться вот популярности сам по себе, у него уже своя он группа есть, музыкант. Кстати, он музыкант, да, он точно, музыкант, то он такой -то поет? Я. Он создал свою группу, пока да. названия нету, но я когда услышал, как он поет, это круто, Ваня Дорн, mm -hmm. вот пока вот такая стилистика, ну, вот он поет разные, как это называется, перепевки вот эти американские, Кавер-версии. Кавер-версии. Голос чудесный, фирменный. То есть ты сам в шоке, да? Я, я не ожидал, что мой сын так красиво поет. Вот как Ваня Дорн, очень как? красиво. Как думаешь, это в тебя или? Я бы очень хотел, чтобы мой сын был вот артистом. Ты знаешь вот какой-то идеал женский? Пусть не, не он не самый красивый, но вот просто для тебя вот ощущение женщины. Военга. или ваенга, серьезно, ваенга. Зачем так сразу? Ты красивая. Мне понравилась Маша Ефросинина вчера. Я посмотрел на Машу только и впервые... Только вчера? Вот слушай, я Машу знаю сто лет, но вчера я говорю, слушай, Маша, какая ты красивая. Ты только вчера рассмотрел Машу Ефросинину? Я ей вчера сказал, что она красивая. Шернстон, я считаю, что это красивая женщина. Подожди, ты сейчас назвал двух красивых, это Маша Ефросинина и Шернстон, а Ваенга чего, или Ваенга? Ваенга, красивая женщина. Так может ты ее образ как-то сделаешь? Я вот подумал, я ее уже сделал. Уже? Я поэтому говорю, что я вот открыл да э, ты просто интернет. просто в нее вжился. Я в ней вжился. И оказалось, что мы с одного города, Североморска. Mm. Мы там родились. Я и Ваенга. И город Североморск гордится двумя артистами. Калиденко и Ваенгой. Можно говорить о возрасте вообще? Вот как ты вот смотришь на то, что вот жи, ну, женский возраст не обсуждается? Вот я, я всегда откровенно говорю, мне 34 года. Не дашь. Вот. Может, потому я пока что так. А Лолита, помнишь, сделала свое шоу новое и сказала название шоу было мне 42, а кто даст? Вот Лолита вообще не стесняется своего возраста. А ты сколько тебе лет? А вот я стесняюсь. Но я считаю, что не надо вслух рассказывать, сколько тебе лет. А почему? Не надо. Но ну, это зачем? прекрасно. Ну, зачем Но каждая, ну как, как каждая. Ну, девочки не любят, это неприличный Между вопрос. Благодарна... Вот сколько мужчина подходит, а сколько тебе лет? От тебя <свят> это колышет. Сколько мне лет? Ты что, такой вообще? Хорошо, если девочки, мой мужчина. совет от Калиденко. Если кто-то вас спрашивает из мальчиков, сколько тебе лет сразу, до свидания. Да? До свидания. Ну Нет. что, это неприличный вопрос. И второй неприличный чего вопрос. Сколько ты получаешь? Вот Сколько ты получаешь? А чего вы в нас Это самый дебильный вопрос вообще. Ты платишь налоги? Третий дебильный вопрос. Ты налоги платишь. Я плачу. Чего вы в нас вообще. Вы комплекс! Да Подожди, постой. Почему вы в нас рождаете комплексы? Почему женщина не может говорить о возрасте? Я задаю вопрос. надо, я прошу тебя не говори. Пластику не делаю, я в возрасте не Дима! Супер, что я к тебе в гости пришел. Скажи мне, почему вы в нас рождаете? рождаете комплексы. Чему они не должны Не комплексу, ты красивая, обаятельная, успешная телеведущая. Я про вас, про я сейчас уже просто не знаю, что. Мы Мы-то при чем? Вы рождаете нас из века в век комплекс. Вообще, мужчины комплекс дебилы, вот честно говоря, дебилы, полные. Они вообще с другой планеты. Вы, ну, да. девочки, вы как цветочки, вы растете в горшочке, вы тоже с другой планеты. Да. И совмещать мужчину и женщину реально. Как дела я... вообще? Вообще нормально, вообще так что чудесно там? общаться с людьми, которые могу, что вот есть обмен. Я я обожаю вообще тебя на сцене, я обожаю тебя вот таким вот в жизни. И когда выключена камера, когда включена, ты чудесный человек. Я рада, что в нашей стране есть такая личность, как ты. И э, спасибо тебе, что ты пришел к нам в гости. Уже уходить? Подарил нет, подарил нам всем такое, уже прощаемся? такое радостное настроение. Я вообще до пятницы свободен. Пож, я тебя сейчас заберу с собой. А что, уже нечего поесть у вас? А ты можешь нашим э, девушкам что-то вот пожелать такое? Во-первых, доброе утро кто не проснулся. Во-вторых, э, добрый день, кто нас смотрит в повторе. Есть повторы? Да. О, я угадал. Ну, еще более ранее, правда. А, значит, доброе утро, кто <свист> смотрит нас <свист> в прямом эфире. Доброе утро, кто смотрит нас в повторе. Э, знаете, жизнь вообще прекрасная штука. Особенно для девчонок. Живи себе, ходи красиво по Крещатику, ходи себе красиво по Западной Украине, по горам, ходи себе красиво по Одессе. Вас оденут, обуют, если вас будут любить. А я вам желаю, чтобы вас любили, чтобы вы знали, что вы нужны кому-то. Любите и будьте любимы. Самое прекрасное, что может быть для девочки, быть любимой, чтобы вас любили. Вот и все. И тогда вы будете прекрасным цветком. Будьте цветком. Это так легко. Дима, Будьте цветком. <свят> Погрузите камеру, <свят> я накидываюсь <свят> на него. <свят>